Эту печь мы делали 2 месяца, но начнем по порядку. Проект удивительно, но набросал сразу при встрече с заказчиком. Весь декоративный кирпич мы вытачиваем у себя в мастерской. Дело было зимой и помещение не отапливалось, поэтому внутри него нам пришлось создать собственное. Кстати, это я. Ну все, готово. Осталось только покрасить. Ну да, краска не та. Да и грифоны из лепнины совсем не то, что надо. Заказали другую краску, шла из Бельгии. Грифонов выточили в виде мозаики. Другое дело. Распушку делать не стали, потому что мешались лаги, которые мы максимально обезопасили термоизолом, а трубу загильзовали трубой из нержавеющей стали. Ставьте пальцы вверх, комментируйте, а то мои видео вообще никак не продвигаются ютубом. Спасибо.